я Макс, самый счастливый пес в Нью-Йорке. И все благодаря ей. Ну ладно, мне пора. До вечера. Счастливо, Гиджет. До скорого, Мэл. Будь умницей, Хлои. Салют, ребята! Чем займешься сегодня? Дело не в проворот. Я буду сидеть здесь и ждать, когда Кэти вернется. О, разлука невыносима. Кэти! Кэти! Максимилиан, у меня для тебя грандиозный сюрприз! Макс, знакомься, это Дьюк. Твой новый братик. Хлои! Катастрофа! Кэти приволокла какого-то психа из приюта. Он занял мою кровать. Я сплю на полу, как собака. Дьюк погубит нашу жизнь, одумайся. Ах ты мой сладенький. Эй, Макс! Макс! Кто к нам пожаловал? Не твое дело. За что ж тебе так? Стойте, на помощь! Спасите! Вы слышали? Бабочка! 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 Макс пропал! Мы обязаны его найти! Кэти с ума сойдет от волнения! У нас была житуха, что надо. Я во всем виноват. Да, согласен. Ты во всем виноват. Мы вытащим вас отсюда, но теперь вы работаете на меня! Трепещите! О-оу. Просто не обращайте внимания. Ясно? Скорее, Макс! Это мой город. Я найду вашего друга. Пойдем секретным путем. О, ясно. Секретный путь ведет на тот свет. Пошли! Мы найдем дорогу домой. Мы ведь потомки могучих волков. Первобытные инстинкты нас не подведут. Привет, как дела? До дома! Лапой подать! По-моему, нам в ту сторону. Серьезно? Тайная жизнь домашних животных. Будь паинька, Ильяна. С 18 августа.